общем, добраться до дома я так и не могу. Я, получается, с 6 числа, 6 января, как уехал из дома, я ездил в Иркутск, потом поехал Мерседес перегонять, приехал 15 числа в Сочи. Билет я не брал, потому что в Сочи была машина, которая была интересна моим друзьям из Прадо-маркета. Вот, я ее посмотрел, но там по ценнику не сошлись маленько. И билет, получается, был ближайший на 17 число и стоил нормальных денег. И так получилось, что мой друг по совместительству, менеджер по закупкам Василий, на 17 число взял билет в Москву. Там был интересный автомобиль для них. Вот. И он мне предложил, чтобы я поехал на поезде с Сочи в Москву. Мы с ним там 17 числа встретились, взяли одну машину, нашли другую и уже поехали домой. Ну что, продолжаем скитание по матушке России. Получается, 17-го вчера я приехал на поезде с Сочи в Москву, а друг мой прилетел на самолете с Новосибирска. Сняли в Орехово номер и поехали, посмотрели машину, за которую он изначально прилетал. Пока паузу взяли, ее брать не стали. Сегодня до 12 нужно было выехать из гостиницы. И так как вариантов нету по машинам, мы решили сходить погулять по Красной площади. Хотели зайти в мавзолей, но оказалось, что он работает до часу, и мы на 5 минут опоздали. Вот, в общем, сейчас поедем заселяться в хостел в центре Москвы, метро Маяковская. Друг мой Василий говорит, что оттуда будет проще ездить на осмотры автомобилей. Но я-то знаю, основная причина в том, что там неподалеку очень хороший барчик. Сегодня уже понедельник. Приехал я сюда в субботу утром. Я тут в хостеле в центре Москвы. И здесь курилка. Вышел покурить с утра. И смотрите, какой здесь видок. Никакие ассоциации не вызывает. Как будто бы я вышел на прогулку в местах не столь отдаленных. В общем, 17 числа первую машину, из-за которой он приехал, брать мы не стали сразу. В общем, такая, как бы, машина неплохая сама по себе, просто с ней много дел, чтобы ее в приличный вид привести. То есть там, нет никакого криминала там по двигателю, что-то по кузову, еще каких-то таких моментов. То есть там просто там подизношенный салон, вот, подкрасить там вот эти пластиковые, как их назвать, фендера, не фендера, в общем, по мелочи. Но там по мелочи, а набирается много. Плюс там в GX Prado заехать, в авторизованный сервис. Машина GX 470. Они занимаются именно 120-ми прадиками, GX-ами. Пока еще ими можно заниматься, и спрос есть, и машины как бы еще пока можно нормальные найти. Вот они их доводят, можно сказать, до идеала, и продают. Ну и в общем, просидели мы еще, получается, 17, 18, 19,
20-е, 19-е. Смотрели мы машины, ничего абсолютно найти не могли, никаких новых объявлений не вылазило. Вот, решили 21-го уже взять того GX, которого изначально смотрели. Получилось, что мы еще купили машину, поехали в пригород 100 километров от Москвы, купили еще одну машину Прадика на обвесах, на родных серебристого, с небольшим пробегом. Ну, для этих машин там 250 штук. Еще есть момент, нужно купить колеса, мы нашли. Одно колесо в Москве и 3 колеса в Екатеринбурге. Потому что Прадик на обвесах и на 17-х колесах, это, конечно, совершенно не по фэншую. Он обязательно должен быть на 20-ках. Наверное, кто-то может подумать, что я рекламирую Продамаркет, но на самом деле это не может быть рекламой, потому что у них в Телеграме подписчиков в 10 раз больше, чем у меня, если не в 15. Так что просто детали моего путешествия. По колесам не вышло. Там человек может колесо отдать только вечером, но это не вариант, до вечера ждать будем. Ну, точнее, уже парни будут там изыскивать другие способы либо доставки этих колес, либо купят в другом месте. Сейчас едем по МКАДу, уже скоро поворот на Балашиху, время местное 4 часа, 21 января на дворе. Выезжаем в сторону дома. Сейчас заедем в Ленту, купим там водички попить, что-нибудь поедим. И в дорогу, наконец-то, в сторону дома. Пробовал кто-нибудь такое? Добрый кола со вкусом малины. Не было колы обычной, была только без сахара. Взяли вот эту. Если честно, я думал, что будет намного противнее. В принципе, нормально. Видите? Слышу голос из прекрасного далека, голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасная далека, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, от чистого истока. Прекрасная далека, прекрасная далека, я начинаю путь. Я клянусь, что Сейчас был населенный пункт Малая Дубна. Неприятные воспоминания у меня о нем. В 2013 году я покупал для знакомой девчонки Civic Honda. Чтобы вы понимали, 13 год, Civic был 11 года. Что-то он стоил там 540, что ли, тысяч. И, в общем, доехал я, купил этот Civic, доехал до этого населенного пункта, до поста. Вот, и здесь меня остановили и обрадовали, что машина в угоне. Тогда еще не было никаких еще баз, как автотека, вот это вот все. Такого не было. И как в итоге оказалось,
машине был подделан только ПТС, сама бумажка. Причем бумажка была оригинальная, настоящая. То есть просто было подделано то, что в ней внутри написано. Сделали просто новый ПТС из настоящего бланка. Эту машину украли транзитные номера там с какой-то другой машины. Вот, и мне продали, дурачку. Вот, и на этом посту меня остановили. Я там сначала... В общем, я там и посидел сначала, погрустил потерпевшим, потом какое-то время, когда приезжал какой-то оперуполномоченный, не помню уже кто. Ну, в общем, оперуполномоченный приехал. И в этот момент я уже как будто бы немножечко обвиняемым побыл, часа полтора он меня мариновал. Говорил, что я неправду рассказываю. Вот. Ну, как бы у них такая работа. Понятно, что если ты ему рассказал, он поверил, то правда ни от кого не добьется. Хотя у меня, в принципе, там было много доказательств, что я вот приехал, эту машину купил буквально пару часов назад. Ну ладно. В общем, было тревожно. Даже в какой-то момент я начал думать, что, возможно, меня посадят. И ничего я с этим не сделаю. Но все обошлось. Кроме того, что я влип на 540 тысяч. Вот считайте, там сколько сейчас стоит двухгодовалый Honda Civic примерно. Вот такая сумма. Ну вот такие дела тоже бывали. Со всеми, как говорится, может случиться. Ни от чего не зарекайся. Даже самые там специалисты иногда где-то что-то упускают, промахиваются. Такова жизнь, как говорится. И добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее по дороге, на которой нет следа. Классно, конечно, едешь, глаза не напрягаются, где-то там в этих потьмах не вглядываешься, не шугаешься от всяких теней и прочего. Просто едешь, все видно. Но очень скучно. Абсолютно одинаковая дорога. Иногда встречаются заправки. Кстати, заправок здесь достаточно, не так, как на трассе Москва-Питер, где постоянные очереди там на этих заправках, на платке. И если вовремя не заправился, то можно прилипнуть. Хотя, казалось бы, не трасса Биробиджан-Чита. Вот. А здесь все в этом плане хорошо. Но скучно. Опять же, лично для меня, так сказать, субъективное мнение. Кому-то хорошо. Так нравится. Кому-то нет. Просто когда ты едешь там по обычной дороге, что-то как-то обгоняешь, какие-то события там, ну, то есть обогнать надо еще, там время выждать, и все это занимает мозговую деятельность, и ты не так... И ты не замечаешь, как километры бегут потихоньку. А здесь как ты едешь, все однообразно, и километры тоже тянутся медленно.
Хотя вроде как, по идее, ну не по идее, а точно здесь средняя скорость выше, чем ехали бы мы по обычной трассе. Ну и еще такая проблемка небольшая. Оба автомобиля у нас сняты с учета. Нам тут коллеги поведали, что когда они последний раз ехали тоже на автомобилях, которые стояли не на учете, их очень быстро вычислили и нашли товарищи инспекторы. Вот, ну, посмотрим, как у нас получится. Планируем получается, до Казани доехать по Платке, а там дальше все-таки поехать, наверное, через Урал. После фар на ГЛЕ это, конечно, выглядит как какое-то издевательство. Такое ощущение, что в фарах просто там какие-то 2 свечки горят. Вообще ничего не видать. Хорошо, что мы поехали до Казани по Платке. А это мой друг Филин. И он ебет мне мозга. Каждое утро. Потому что во сколько бы мы не договорились с утра встать, я просыпаюсь, иду в душ, выхожу, а он потом обязательно хочет поспать еще. Вот в таком мотельчике ночевали. Приличный номер. 3500 цена. Где-то через 50 километров от Казани. Ну и вообще хорошо, что вчера по Платке, конечно, поехали. Если бы мы поехали по обычной дороге, то мы бы, может быть, вот мы вчера в 12 приехали по местному. Если мы поехали по обычной дороге, мы бы максимум доехали до Нижнего Новгорода. Там есть Окская гавань, такое, это гостиница, обычно там останавливаемся, хорошая. Ну, может быть, на час-полтора мы были бы там раньше, чем здесь. Вот. Считай, практически полдня сэкономили. И вроде даже бесплатно. После Казани километров через 70 есть такой вот рыночек. Здесь рыба всякая разная, но я рыбу не ем, у меня аллергия. Поэтому я не разбираюсь. Какая-то вроде стерлядь горячего копчения, очень вкусная. Друг берет постоянно. Вот. Ну и всякие там беляши, самса, пицца. Так, на позавтракать, перекусить. И очень вкусный чай у них тут, какой-то местный. Едем по Платке с самого утра практически. И вот, казалось бы, 2 полосы в одну сторону. Движение, ну, трафик небольшой. Едь да едь. Но это очень утомительно. Я просто еду и засыпаю. Я поставил круиз, просто еду, рулю, газ не давлю, тормоз не давлю. Даже когда надо обогнать, левая полоса практически всегда свободна. И это ужас как утомляет. Очень скучная дорога, платная. Я бы даже сказал, что она такая в некотором роде опасная. Потому что когда ты едешь по обычной дороге, оживленной, ты как-то на концентрации все у тебя. А здесь просто едешь и засыпаешь. Так-то, конечно, все хорошо, хорошая дорога. Ночью. Ну вот единственное, ночью по ней ехать, конечно, глаза не напрягаешь. Все видно. Ну а днем, как-то, не знаю, очень сонное состояние. Так, как я и говорил, с заправкой проблем нет. На заправках все, что... ну и проблема, здесь нет обычных кафешек по платной дороге. То
Все, что из еды, это вот то, что ты можешь купить на больших заправках, где есть магазины. Вот фастфуд заправочный. Хот-доги там, бургеры, кофе. До нормальных столовок вообще нет. И это печально. Хотелось бы покушать нормальной еды человеческой, но ее здесь нет. Заправки здоровенные, там по 8-10 колонок в ряд, а то и больше. Там спортивная площадка, детская площадка, для фур много мест. То есть они там останавливаются, отдыхают. Молельни даже есть. Но сама дорога очень-очень-очень скучная. Как и мой рассказ про нее. Нежно ты греешь мои крылья, эти лучи вновь согревают все надежды моей души. Камни жемчужно-лунных звезд в этой степи ведут меня по ветру туда, где огни. Воздушным поцелуем нежной розы лепесток, укрытое одеялом мое тело дорог. Внутри меня волнует чей-то тихий голосок. Подумай-ка о том, насколько же ты одинок. Лети, лети, ты к свету, сделай свой мотылек, пока твои надежды не забыты. Проезжаем Тюмень. Погода резко изменилась. На улице телефон показывает минус 35. Машина показывает минус 22 по Фаренгейту. То есть минус 30 градусов Цельсия, но она больше не умеет показывать. Точнее, ниже температуру. Это максимально низкая. Ну, плюс таких большеобъемных машин, что они не чувствуют, что на улице холодно. Даже при том, что она не закрыта, не защищена. В машине тепло. Никакого напряга двигателя не чувствуется. Как ехала, так и едет. Со второй машиной возникли некоторые проблемы с тормозами. Похоже, скоро колодки кончатся. Сейчас уже доедем до гостиницы, переночуем, а завтра будем думать, что делать там, посмотрим, что с ними по светлу. Будем думать, менять или пытаться доковылять до дома. Потому что дома оно, конечно же, все намного дешевле. Ну, конечно, если безопасно можно доехать. Все, едем потихоньку. На улице минус 36. Идем заводить. Так. Это у нас Прада 4 литра V6. Легко. Теперь Lexus. Здесь у нас 4,7 V8.
А погоду-то не показал. Показывает минус 30, но он больше минус 30 не показывает. Это максимальная температура. Максимально низкая, которую он понимает. Ночью была здесь полная вообще стоянка до отказа забитая. И все они тарахтели. Аж здание гостиницы тряслось. Но тем не менее мы вчера проехали 1300 километров. Подустали. И поэтому спать это не помешало. Так, друзья, кому интересно по поводу автомобилей этих GX 470 и Prado, получается, они выпускаются оба с 2002, по-моему, по 2009 начало. В принципе, внешне как будто бы одинаковые машины, там только чуть-чуть изменены фонари, там бампера. Ну, и я, в общем-то, так и думал, что они абсолютно идентичны, за исключением того, что в Прадике 1GR стоит 6-горшковый, получается 4 литра, а здесь стоит 2 UZ V8 4.7. Я думал, что единственное вот различие в мощности. Ну, плюс оснащение у Lexus. В принципе, панель, основные все части, они все одинаковые. Единственное, что там что-то, где-то какие-то вставки другие. То есть тут, в принципе, практически все взаимозаменяемо, именно механически по местам. То есть там не знаю, как с проводкой. Вот. А в Lexus, получается, музыка стоит, Марк Левинсон. К сожалению, в полной мере ощутить ее достоинство не удается, потому что здесь Bluetooth нет, AUX нет, ну и дисков, конечно же, у меня с собой нет. Вот, и играет это все через FM-модулятор, конечно, не так, как хотелось бы. А FM-модулятор, если вы знаете, он выдает только монозвук. Единственный у меня есть FM-модулятор, который выдает стерео, но я его, к сожалению, не брал с собой, потому что я думал, что я вот на Мерседесе уеду в Сочи, обратно полечу на самолете. Я его с собой не брал. Я не знаю, откуда вот такой взялся этот FM-модулятор. Возможно, его кто-то доделал, он мне с автомобилем достался. В общем, он выдает стерео, прям магнитола пишет, когда эту волну ловишь с этим FM-модулятором, включаешь, прям магнитолы все пишут стерео. И, ну, и чувствуется, как играет. То есть, если обычный FM-модулятор вставляешь и нужно громкость делать сильнее, прибавлять больше, чем обычно, то там вот этот FM-модулятор вставляешь, там прям слышно, что и играет четче, и громче, и так далее. Ну, в общем, короче, один он такой в природе. Больше я, сколько я их штук не покупал, все они выдают монозвук. Опять отошел от темы. В общем, ну, музыка, конечно, она с Мерседесом теперь то, что можно сравнивать, наверное, тяжело будет найти. Вот. Но тоже довольно прилично. То есть здесь спереди высокочастотники стоят, и среднечастотники, и низкочастотники. То есть только спереди 3 динамика. 4 еще над центральными. Панели, получается, 6-7 динамиков только спереди стоит. 4, по-моему, в задних дверях и 1 на крышке багажника. Ну, я думаю, что играет неплохо. Неплохо играет.
Но у него такой какой-то акцент больше сделан на бас. То есть он более басистый и глухой, чем вот если все-таки сравнивать с мерседесовским. Там все, там как-то все есть вообще. А здесь, так как у высоких средних, наверное, поменьше, поэтому бас больше чувствуется. Вот. В общем, ходовка вроде как по каталогам, и вот парни занимаются машинами этими, не все, кроме передних пружин, отличается. Опять же, пружины передние отличаются, потому что здесь двигатель стоит V8, он, соответственно, потяжелее, и поэтому пружины пожестче. И вроде бы как и все. Но я уже прадиков сам тоже перегнал, наверное, с десяток. И я примерно знаю, как прадик себя ведет зимой на скользкой дороге. На нем довольно так страшно ехать. Тревожно довольно-таки. Летом как бы он на нем можно 140 спокойно ехать, он в поворот нормально входит и все. А вот именно когда скользко и совершаешь какие-то маневры, либо там колея, так не очень, потому что не знаю, он может быть более настроен как-то резко, и там вот начинаешь на нем обгонять, когда скользко, он начинает там пробуксовывать, если газу там передаешь. Вот. А на Лексусе я как бы был приятно удивлен, она совершенно другая машина по езде по трассе. То есть он как-то все это более плавно, что ли, делает, поэтому нету никаких вот этих вот лишних срывов, каких-то там упса этого, заносов. Я имею в виду, опять же, на скользкой дороге. В общем, по ощущениям, другая машина. Хотя я думал, что все одинаковое, просто что здесь наклейки Lexus, салон там чуть-чуть вроде как типа побогаче. Хотя, опять же, побогаче тут, вот эта навигация стоит, но я ее даже показывать не буду, там такой тамагочи. Есть вроде как громкая связь, я тоже подключать ее даже не пытался, потому что что-то там как-то все намудрено. У Toyota и вообще у японцев с мультимедией всегда было хреново, а это еще и 20-летней давности. Вот. И плюс она может только звонки принимать, только разговаривать по Bluetooth можно было в то время. Вот. По расходу бензина по трассе мы заливаем там плюс-минус 100-200 рублей одинаковое количество топлива. Мы едем одинаково на двух машинах. Хотя здесь получается почти на литр больше, на 2 горшка больше. Но, видимо, из-за того, что в горке, вот, допустим, когда едешь, он на 5-й передаче как ехал, так и едет. А на прадике, скорее всего, когда горка, он там на 4-ю переключается на пониже. В общем, это, наверное, если вот брать еще там 200-й прадик, 200-й крузак, между этими машинами это такая золотая середина. Крузак 200-й мне не особо понравился. Он вроде как, конечно, и пошире, и на дороге лучше стоит. Но у него двигатель там 4.6 уже получается, следующего поколения. Как-то для 200-ки кажется, как будто бы маловато. И плюс он такой мягковатый. Вот. А здесь вот он, в нем как бы больше комфорта, чем в прадике. Двигатель помощнее. Короче, ощущение от автомобиля получше, чем в прадике. Итак,
Я снова в Аббатском, где вкусные пельмешки. Получается, был я здесь 11 числа, когда первый день выехал на Мерседесе с Новосибирска. Сегодня 23 число. Доехал до Сочи. С Сочи почти двое суток я ехал на поезде до Москвы. Там мы трое суток искали машины. На 4-е сутки купили и выехали. И вот мы здесь. Пойдем покупать аудиокассету. У всех Prado и GX, которые я перегонял, у них у всех практически проблемы с катализаторами. То есть заводишь, вроде ничего нету, потом начинаешь ехать, какое-то время проходит, загорается. Вот. Но зимой, когда сильно холодно, он не успевает нагреваться, катализатор не нагревается до такой температуры, и датчики не загораются эти. А когда они загораются, отключаются все системы стабилизации, антибукс. Ну и на скользком покрытии, конечно, на такой корове. Без них потревожней ехать. Слева это горит датчик давления шин. Датчики давления шин на этих автомобилях уникальны. А уникальны они тем, что они практически всегда неисправны. Вот наш тамагочи. Ну и вот такая вот музыка. Ну она, конечно, с дисками. Диски стоят в бардачке. Играет приятно, в принципе. Василий из Продамаркета говорит, что на данном типе музыки в этих автомобилях хорошо играет только диски. Я сейчас хотел купить диск, но там, к сожалению, были только MP3 диски. MP3 диски он не читает. Поэтому насладиться в полной мере музыкой никак не получится. На улице минус 30. Ишим проехали, Аббатская проехали. А еще по поводу панели. Вы, наверное, подумаете, что она очень какая-то пыльная, грязная, но на самом деле панель-то имеет какое-то странное свойство. То есть панель протерли, все, допустим, вы на мойку съездили, 2-3 дня она простояла в гараже там или еще где-то, и вот она как-то вот так вот мотовеет. Это даже не сказать, что там пыль какая-то или грязь, просто вот она приобретает такой вид. Почему, непонятно. Ну и, конечно, не очень серый цвет мне в этой машине нравится. Вот на Прадике там черная панель, и как-то по мне смотрится посимпатичней. Ну, может быть, конечно, еще вот эти деревянные вставки, это уже такой прошлый век, не очень. А на Прадо там темный мрамор какой-то и черная панель полностью. Может быть, кто ездил вот на Аккордах 2001 года, там были тоже в обычных комплектациях серая панель, а в сировских черная. И вроде бы казалось одна и та же машина, но вот с черной панелью такая же абсолютно панель, только черная, намного прям лучше выглядела машина. Ну, салон я имею в виду.
Смотрите прикол. Две машины одинаковые. Казалось бы. Ну, в плане кузова. Наверняка вот эта вот Каныга у них тоже одинаковая. Ну, этот, как он называется? Вот это вот. Видите? А на улице минус 30. Я вот должен стоять и... Вот он отщелкивается. На Прадике не отщелкивается. Хотя там в том же месте бензобак. Там наверняка вот этот топливопровод к бензобаку одинаковый. Но что-то почему-то происходит. Вот. Чик, нажимаешь на полную и сразу отстреливает. Это же ужасно. Когда на улице минус 30. Такие дела. Омск проехали. И получается, по всей дороге от Москвы только один раз я заправился нормально. Все остальные разы приходилось вот так стоять и держать. Все, замерз. Островок бурятской кухни в Сибири. Хорошие бузы здесь всегда были. Если с Омска ехать, за Чинами светофор и справа здание это. Сейчас пойдем пробовать, не испортились ли. Сталактит. 650. Бузы в этот раз какие-то были суховатые слегка. Может быть, от смены зависит. Ну, в принципе, место неплохое. Там 650 рублей вышло 5 буз, компот и оливье. Оливье у них, видимо, по какому-то фирменному рецепту с сыром. До дома осталось 400 километров. Наверное, подытожить по машине. Может, кому-то будет интересно, кто-то, может, такую машину себе хочет, ищет. Ощущения, в принципе, похожи, но здесь, конечно, ну, я имею в виду с Прадиком. На Прадиках-то я, ну, много уже их перегнал, знаю, что это такое. Но здесь как-то все еще более такое, в каких-то местах покачественнее, что-то есть какие-то функции, там климат, например, сзади, мультируль всегда на Лексусах есть, на Прадиках бывает, ну, я имею в виду именно 120-й кузова. На Прадиках до рестайлинга мультируля нету. Музыка здесь хорошая, просто Bluetooth сюда встроить и больше ничего не надо, потому что мне кажется, что вот эти все телевизоры там, ну, навигацию все по телефону смотрят, а этот тайс сюда ставить, это все испортится, звук будет какашка. Ну, как бы кому как. Кому-то нравится, чтобы экран был
много функций, а звук дело второстепенное. А вообще по машине, вот если, может, кто-то вообще не ездил, интересно. Вот в нем, не знаю, как там на улице град, снег, дождь, а вы вот как будто бы в танке. Здесь, ну, такая какая-то, не знаю, монументальность, что ли, какая-то. То есть, вот, допустим, на Мерседесе я ехал, там тоже все кайфово, но кажется, что вот, ну, что-то может где-то дриснуть случайно. Или там даже, при том, что там почки тоже на нем не чувствуются, но ты понимаешь, что там это все не такое крепкое, как здесь. И здесь, вот по трассе едешь, какие бы здесь ямы не были, какие не поймаешь, ему вообще вот, все пофигу. Ну, понятно, какой-то ущерб наносится минимальный, но вот так по ощущениям вообще ему по барабану абсолютно. И казалось бы, вроде как не городская машина, но я вот тоже ездил там на прайдике по городу какое-то время. И вот в Новосибирске, где дороги целыми сохраняются, там, не знаю, месяца 3, то есть тут зима кончилась, в апреле, в мае они их начинают делать, потом где-то к октябрю заканчивают делать, и получается месяца 2-3 дороги более-менее целые, потом опять начинаются. Ну, это все зависит от того, сколько оттепелей, то есть что вода потом замерзла, вода замерзла, и тогда дороги опять начинают разрушаться. Плюс снегопады, вот особенно как в этом году, там чистят плохо. Казалось бы, вроде такая машина для города не нужна, но вот в Новосибирске вообще прям только на такой машине, казалось бы, и ездить. Конечно, можно и на легковой, там, на пузатерке ездить, но это, то есть ты там будешь аккуратничать, что-то где-то медленно, куда-то не поедешь. А на этом, то есть пофигу, ты там дороги не будешь выбирать в городе. Ну и плюс он комфортный по трассе. Все равно у нас сейчас везде камеры, там сильно быстро не поедешь. Понятно, там вот на Галаихе можно было там 160 едешь, ты не чувствуешь их вообще, там 160, но 200 поедет так же. Вот. Но у нас негде на таких скоростях ездить. А вот 120-140 он спокойно едет. И также там куда-то с семьей на Алтай и так далее. У него получается семиместный, он еще третий ряд сидений висит. Вот, то есть, ну, машина, и они еще будут ездить и ездить. То есть, что в Прадике этот 4-литровый 1ГР, что здесь 4,7, 2 УЗ, они там чуть ли не по миллиону ходят, эти двигателя, и вот пацаны занимаются ими. Они даже до 400 тысяч пробега берут, и они не парятся насчет того, что они влетят на какие-то деньги. Ну, то есть, что основные агрегаты на таких пробегах, они еще живее живут. Ну, соответственно, они там, и они продаются, то есть, они пробеги не крутят, ничего, то есть, честно продают, и как бы люди понимающие, они берут и с такими пробегами. Ну, а здесь вообще, то есть, 130 тысяч миль для него это вообще не пробег. По вот основным агрегатам он вообще еще его запас прочности очень большой. Ну, машина классная. Единственное, там я бы на нее поставил бы чуть побольше колеса, сделал бы Bluetooth. Ну и в общем-то и все. Тачка классная. Хотя я вроде бы еще не настолько повзрослел, чтобы прям такими машинами увлекаться. Но мне нравится на нем ехать. Уверенно себя чувствуешь. Хотя даже взять Mercedes, там явно безопасность-то получше. Потому что и машина свежее. Но здесь какое-то оно все такое мощное. Не знаю, там. Ну, это как вот с чем сравнить. Типа вот в Америке эти маслкары,
Они вроде какие-то там где-то что-то уступают, но вот людям нравятся они там за какую-то свою такую брутальность, что ли. Ну и вот этот вот он просто как молоток. Плюс в нем еще и комфорт есть, проходимость, маневренность в принципе неплохая. Ходили слухи именно про вот 120-е прадики и про эти Лексусы, что они там на трассе вообще никакие. То есть я до того, как вот начали парни заниматься, я начал с ним ездить на 120-х прадиках по трассе. То есть я до этого думал, что они вообще просто, ну, на них невозможно ездить по трассе, потому что на них очень часто спрашивали крыши. То есть, что они вроде как там чуть ли не на каждом повороте переворачиваются. Ну, не знаю, я вообще такого... Я, если честно, когда первый раз поехал за прадиком для пацанов, я думал, что вообще там ужасная будет какая-то поездка. Но тогда еще лето было, сухо. Вообще, там 120-140 спокойно он шпарит, и в повороты входит, и никуда он не переворачивается. Просто надо все это с головой, как говорится, делать и понимать, что это не легковая машина, что у него все-таки центр тяжести выше, плюс он на раме стоит. Так что хорошая тачка. Ну и мне раньше, ну, всегда прадик 120-й внешне нравился больше. Но вот сейчас, прокатившись на этом, я бы, если бы у меня был вопрос покупать 120-й прадик, GX 470 вот такой, либо там даже крузак 200, я бы однозначно взял бы GX. Он прям такая золотая середина. Крузак он все-таки такой уже большой, валкий. Вот. Прадик он как-то, ну, мне кажется, что не совсем он двигатель, коробка у них, связка вот эта не совсем работает так, как нужно. Ну, как вот мне нравится. Вот. А здесь либо, может быть, там не хватает в каких-то моментах двигателя в прадике, а здесь прям хорошо ему. Ну и я не думаю, что он там по городу будет намного больше ездить бензина, чем прадик. Понятно, что он на холостых ест больше, все-таки объем больше. А вот именно при езде, я думаю, что там примерно все одинаково. Вот, в общем, если кто-то будет выбирать, порядок цен, ну, примерно машина вот подготовленная, там, насколько это возможно, да, близка там к идеалу, с учетом ее возраста. Вот, их продают пацаны, когда подготовят уже примерно, ну, наверное, в районе 2,5. И цена, то есть, получается, прадик будет стоить где-то 8-го года 2,5, а Lexus, получается, будет стоить 2,5, наверное, года там 4-5. То есть вот либо взять прадика 8-го, либо 5-го, 4-го взять Lexus. То есть я бы однозначно брал Lexus. Ну, там, конечно, бывают варианты, попадаются, что южные вот эти вот прадики, Лексусы, которые там всю жизнь, допустим, где-то в Краснодаре катались или в Сочи, или они там откуда-то с Армении привезены только, там, которые, ну, без аварий, без окрасов, и у них вот когда дно и рама, они как новые. То есть она и здесь не сгнившая рама нормальная, но там в местах, где вот она сварена, в местах состыковки, там все равно есть ржавчина. Не коррозия, а ржавчина есть. Вот. И получается, вот те, которые вообще идеальные, там, они, ну, продаются и за 3 миллиона. То есть есть люди, которые
вот готовы переплатить там 500 000 за то, чтобы там дно вообще идеальное было, как новое. Но факт в том, что поездив по Новосибирску буквально там одну зиму, это дно, оно будет такое же на следующее лето. Ну, то есть один сезон он отъездит, и вот эта вот ржавчина поверхностная, она также появится. И смысл как бы переплачивать эти 500 000 за это вообще никакого не вижу. А если там его купить и типа замовилить его, но это можно и там тот, который 2,5, там у него вот эти там, где ржавчина образовалась, ее также просто очистил, там даже ее пескоструить не надо, там какой-нибудь силит-бенга налил, отмыл это все и также замовилил. То есть, я не понимаю, какой смысл там переплачивать 500 000. Там одно дело, если он будет там, да, там с пробегом, как новый какой-то, а чисто из-за красивой рамы, не знаю. В общем, тачка кайфовая. Кому интересны такие машины и кто собирается покупать, я телеграм-канал прикреплю к видео. Заходите, смотрите, пишите. Едем дальше. Опять наговорил что-то на 15 минут. А еще, кстати, возможно, возникнет вопрос у кого-нибудь по поводу платка, не платка. Смотрите, обычно вот если выезжаем из Москвы после обеда, там в районе часа-двух, то мы доезжаем до Нижнего Новгорода, там гостиница Обская гавань. Хорошая гостиница по приемлемой цене. А вот второй день мы доезжаем до Уфы, там гостиница Карат. Третий день мы доезжаем до Кургана Ишима, где-то между, там в зависимости от дорожной обстановки. И четвертый день поздно уже приезжаем домой. То есть это, грубо говоря, 3,5 дня. А этот раз мы выехали также после обеда, в час или в 2, я не помню. Первый день мы... И это при том, что мы не сразу повернули на платку. Мы доехали до Владимира. Это мы, наверное, если бы поехали сразу по платке, еще бы часа 2 сэкономили. Вот, мы первый день, получается, доехали до Казани. Там за Казанью через 50 километров мы остановились в гостинице. Второй день, вчера мы доехали, получается, до Ишима мы не доехали километров 150. И вот сегодня третий день. Где-то в 3 ночи мы будем в Новосибирске. Это получается 2,5 дня. То есть на день меньше ехать. На день меньше ехать это 3500 гостиница. Ну, если более-менее приличная гостиница. 3500 гостиница. Плюс сейчас еда сильно подорожала, если питаться нормально, там поесть один раз 700 рублей в день. Ну, грубо, 2 раза поесть 1,5. Это уже пятак. Ну и плюс вы на день раньше дома. А платка получается, если вот через Екатеринбург ехать, как мы ехали, в общем там 6300, что ли. Вот. Ну, понятно, что если там ехать как-то по бичу, там экономить жестко, можно там в машине ночевать, то, конечно, дешевле будет ехать через Урал. Но дольше. Вот, как-то так. Ну и платка, еще раз говорю, не знаю, для меня скучновато.
скучновато. Я иду навстречу солнцу, я дышу порывом ветра. В голове одни вопросы и ни одного ответа. Наконец все изменилось, разделилось. Ура! Все, тачки на базе. 3 часа ночи, 24